сейчас мы находимся в каком-то очень... Дима, районе, за тобой Леша. Леша, бери папку. Майами, где бывшие складские помещения были разукрашены всевозможными граффити. Граффити. Здесь в каждом из вот этих помещений расположены какие-то интерьерные бутики, бутики различных известных дизайнеров, здесь выставляются различные художники. К сожалению, я не могу показать. В район, но наша как дорогая компания приготовила нам сюрприз и в честь 50-летия сделали вот так же, арендовали, не знаю, что они сделали, но вот такую вот стену арендные 50 и наши Роберты и Юна заплёкнули. А роботы, я не знаю, конечно, что они, как им понравилось, не понравилось, не понравилось. Им понравилось. Нас... Они очень понравились. Всякие-всякие. Здесь были также бутики Витон, Версачи выставлены, всякие интересные андеграунд-проекты.